Мурды бить. Значит, я еще раз повторяю. Во вторник, возможно, состоится акция. Я уточню еще и всем сообщим. Пожалуйста, друг другу сообщайте. Мы начнем выступать за снижение единого социального внеска и за настоящую налоговую реформу. В середине февраля все равно будут приниматься изменения в бюджет. И налоговый кодекс, потому что депутаты, в принципе, понимают, чего они наголосовали. Уже вот оно начало вылазить и, и понимают. Дальше. Что бы кто ни обещал, судите человека не по словам, а по делам. И еще, у нас же сейчас все верующие, что сказано в Библии, не сотвори себе кумира. У вас так, вышел депутат и все, все поплыли. Вот то все, что он сказал, то вот, все и есть правда. Я рекомендую всем читать законодательство. Читать законодательство, вооружаться знаниями. И наша задача, как гражданского общества, заставить депутатов принимать то, что будет способствовать бизнесу. Принимать то, что э, необходимо по закону. А не так, как сейчас. Без регуляторки, без ничего. Раз, и подняли нам ставки единого налога. Этого допускать нельзя. Поэтому спасибо всем.